колотить. Спасибо большое за Ай, красавцы. Куда он едет? Смотри, Слава. Да, наверное, ушел. О, блядь, Жуля. Вот это вытормаживался, да? Опа, смотри. Есть нахуй! Есть, блядь! Не могу смотреть туда. Блядь, пиздец нахуй. Алло, уходите. Приезжаю, в Ушкол еду. Я в аварию попал. Ругались, я выхожу, короче, что такое. Вот работа тебе прям вот сразу же. Я в ахуе. Блять, вот понимаешь, они до сих пор отвечают. А что было дальше? А там еще много чего интересного.
Да? Как я говорил? Ты дышь.